Всем привет, дорогие друзья! Сегодня среда, 15 апреля. Это значит, что пора поговорить о новостях за прошедшую неделю, о каких вы узнаете из ролика. Если вы готовы, погнали! Если дети непослушные и шумят по вечерам, то разбудят призрак ночи, что томился в темноте. Поедает их он радость и веселье, шумный смех. Если шум не остановишь, заберет тебя и всех. Карантин карантином, а релизы новых жанровых фильмов так или иначе состоятся не в кино, так в легальных онлайн-сервисах. Прокатчик «Экспонента Фильм» представил на неделе тизер-трейлер мистического хоррора «Бугимен». Смотрится трейлер весьма недурно, да и сам Бугимен выглядит вполне хорошо. Ну а тема детишек и кошмаров всегда будоражило мое воображение, ведь детские страхи – это неподдельная крепота. Напомним, что «Бугимен» – картина производства Франции и Марокко. Режиссер Талал Сельхами явно понимал, с чем имеет дело, когда обращался к жанру ужасов и мистики. Хоррор-фильмы особенно популярны, потому что у них нет рамок реальности. Страх – это универсальный язык, мы все из разных стран, но боимся одних и тех же вещей. Зарубежные источники некоторые кино похваливают. Фильм создавался под влиянием творчества Стивена Кинга, а Талал Сельхами явно является фанатом Фредди Крюгера. Напомним синопсис. 4 друзей детства снова собираются вместе после того, как один из них объявился спустя 20 лет. Им придется столкнуться с существом прямиком из леденящей душу марокканской легенды. Искренне ждем премьеры. На прошлой неделе Энтони и Джо Руссо, создатели фильмов «Мстители. Война бесконечности» и «Мстители 4. Финал», представили первый трейлер своего нового продюсерского проекта под названием «Эвакуация», в котором главную роль исполнил Крис Хемсворт. Проект снят для потокового сервиса Netflix. По сюжету профессиональный наемник соглашается на выполнение самого сложного задания в своей жизни. Ему предстоит освободить из заточения сына международного преступника, которого держат в одной из самых охраняемых тюрем мира в городе Дака, столице Бангладеш. С виду по трейлеру вполне клишированный боевик, но, судя по всему, сделанный довольно качественно. Пафоса, как всегда, океан. А что еще можно ожидать от создателей «Мстителей»? Уверен, будет кадр с падающим американским флагом, иначе зачем тогда все это? Тем не менее, картину ждем. Трейлер понравился очень многим. Надеюсь, мистер Тор не разочарует. Подписчики Netflix получат возможность оценить картину, основанную на сценарии Джо Руссо, 24 апреля 2020 года. Напомним же, что в 2021 году Крису Хемсворту предстоит вновь перевоплотиться в бога Грома и сняться в экранизации комиксов Marvel Тор 4. Любовь и гром. Эта лента будет представлена зрителям в 2022 году. Netflix приступает к работе над второй серией шпионского боевика «Взрывная блондинка», в котором главную роль исполнила Шарлиз Терон. Актриса согласилась принять участие в создании продолжения, выступит также в качестве его продюсера. Проект находится на стадии поиска сценаристов. Кто возглавит его в качестве постановщика, пока не уточняется. Не исключается возможность возвращения создателя первой части Дэвида Лича. Также неизвестен съемочный график. Вероятнее всего, из-за объявленной пандемии коронавируса и введения повсеместной ограничения участники картины окажутся на площадке не ранее конца 2020 года. Честно, первая часть не впечатлила, несмотря на прекрасную Шарлиз Терон и Джеймса Макэвоя. Видится мне, что шпионские ленты уже изжили себя, кроме, конечно же, Бондиана и Миссии невыполнима. Тем не менее, фильм себя окупил и даже дал плюс, поэтому выпуск второй части вполне объективен. Похоже, многострадальный проект наконец-то начал уверенное движение к зрителю. Новая версия «Восставшего из ада» обрела режиссера. Честь вернуть на экраны Пинхеда и его банду мазохистов из ада выпала Дэвиду Брункеру, на счету которого «Ритуал» по роману Адама Невилла, «Монстры Юга», а также участие в хоррор-альманахе «Зло». Сценарий ремейка принадлежит перу Бена Коллинза и Люка Пиотровски, а заведует им студия Spyglass Media, планирующая также перезапуск серии «Крик». Судя по всему, предыдущий скрипт за авторством Дэвида С. Гойера пришелся не по душе продюсерам, а одобренную версию источники назвали уважительной к оригиналу и развивающей его. Хочется в это верить, как и в то, что «Восставший из ада» наконец получит достойную новую версию. Ох, помню эту франшизу. В детстве оставляла жуткое впечатление. Прям помесь всего и вся. Конечно, сомневаюсь, что выйдет что-то путное, но ждать будем.
Ну и, наконец, последняя новость в нашем ролике от одного из самых крутых перцев из когорты режиссеров за последние годы. Прокатные графики экранизации комиксов «Стражи Галактики. Часть 3» и «Отряд самоубийц. Часть 2» не будут изменены. Такое заявление сделал постановщик обоих фильмов Джеймс Ганн, слова которого приводит издание Deadline. Сейчас все планы по поводу третьих «Стражей» остаются точно такими же, как и были до вспышки коронавируса. И сейчас нет никаких причин, по которым премьера нового «Отряда самоубийц» может быть перенесена. Мы вполне укладываемся в сроки и даже в некоторых случаях идем с опережением графика. Нам очень повезло, что мы успели полностью завершить съемки и согласовать порядок монтажа в домашних условиях. Еще до наступления карантина, прокомментировал он. Напомним, что релиз второго фильма из серии «Отряд самоубийц» запланирован на август 2021 года. Проект описывается как мягкий перезапуск. Зрителям предстоит увидеть как уже знакомых персонажей, так и новых. Что касается третьих «Стражей Галактики», то студия Marvel пока не назначила точную дату его выхода в прокат. А на этом все, друзья. Минимум новостей, но по ним попытались достать максимум информации. Если вам понравился ролик, вы знаете, что делать. Здоровья вам, друзья, стойкости и смелости в это нелегкое для нас всех время. Ну а главное, как всегда, смотрите только хорошие фильмы.